Так, вот начинаем очередной день на рыбалочке. Сегодня похолодало. Вот птички поют, слушаем. Светает. Вот. Ну, потихонечку. Где-то спрятались птички, но поют, щебечут. Обалдеть. Ну, вот пришли на место. Сейчас попробуем выловить кусочка. Пока утречко ставили 1 грамм и поставили желтенький койл. Ах ты, сошел, вот он сошел. Попробуем по-другому, значит, проводочку. Вот, любит легенькую. Вот мы вернулись на то же место. И тут вот сейчас окунь гуляет. Сейчас мы попробуем. Поставили беленькую тёшечку. Вот тут не хочет. Сработало, сработало. Вот он, намалечка. Намалька. Видать, багранул. Вот она малька. Вот он его все-таки взял. Намалечка сейчас. Вот сработала пиявочка. Прямо на падении. О. Так, вот поставили мы еще одну приманочку от Борисовича и Хлуна. Вот. Сейчас будем пробовать. Вот-то вроде бы должно поклевывать.
Была поклевочка. Ах ты. Так слабо бежит. Да, не удалось разловить. Были поклевочки, но пока нет. О. Так, прицепилась. Пробуем проводочку быструю. Вот такое еще, блядь, клюет. Сволочь, блядь. О, как клюнуло по-настоящему. Клюнуло, работает. Отлично. Пробуем показать.